Я вас вітаю в ефірі. Вісті тема дня для вас студія. Працює Анна Черненко. І сьогодні у нас чергова тема щодо здоров'я. Сьогодні ми будемо говорити про гінекологічні проблеми жінок старшого віку. Це тема особлива і, на мою думку, вкрай актуальна. У нашій студії традиційно наша постійна експертка з питань жіночого здоров'я Ольга Олександрівна Чистова, а кошер гінеколог, головний лікар медцентру Союз, кандидат медичних наук. Вітаю вас, Ольга Олександрівна! Вітаю вас. Дійсно, тема якою ще ми не торкалися, ми говорили про дівчаток, про дівчат, про жіноцтво. Дуже таких багато не те, щоб галузевих, але вузьких проблем вже обговорювали. Тепер жінки старшого віку, ось ви знаєте, коли я готувалася до програми, я згадала купу знайомих жінок, навіть починаючи від 45 років, хоча це ще зовсім не жінка старшого віку. Але чому саме таку межу роблю? Тому що я не знаю це менталітет, це приданське чи пострадянське виховання, коли жінка вже в такому віці 45 50 55 вона. Маша на себе рукою і говорить: мені лишилося жити там трошечки. Це жахає мене особисто. Ми сьогодні говоримо про жінок старших: 65, 70, 75, 80 і далі. А, скажіть, будь ласка, ось скільки пацієнток старшого віку дійсно приходять до вас, і ви можете сказати, ось жінки дбають про своє здоров'я. Ну, таких действительно много. И с каждым годом их становится больше. И будет становиться больше. Наше общество стареет, хотим мы этого или не хотим. Это первое. Во-вторых, если э, раньше мы говорили, что 40 – это новые 30, то сейчас 50-60 – это абсолютно уже в массе своей здоровые люди, но ну, в Европе. Это те люди, которые ходят на дискотеки, это те люди, которые путешествуют. Мы не говорим о совсем там пожилых, парах которым 70 80 и они путешествуют тоже в европе вы это можете увидеть абсолютно спокойно это наверное основная часть туристов а здесь в связи с тем что общество будет постепенно стареть в связи с тем что продолжительность жизни все-таки ну пусть не в нашей стране так активно но тем не менее увеличивается причем у мужчина на меньше, чем у женщин. И если мы возьмем среднюю продолжительность жизни женщин, ну, мы к 70 подбираемся на сегодняшний день. И, естественно, хочется эти годы провести абсолютно здоровым человеком. Есть специфические проблемы, но с этим всем можно побороться очень успешно. То, -то культура все же таки, она потроху, самая медици медицинская культура, да. она взрослая. Да. Вы знаете, Давайте торкнемося тих жінок, які все ж таки трошечки м... зневажають своє здоров'я, махнули рукою. Проблеми загострюються будь-які з віком. Що ми говоримо про яке коло проблем хвороб жінки старшого віку від 65 п'яти? Що це найпірвих чаще всього жінки цього возраста та жінки, які э, приходять з с... проблемой опущения, выпадения, пролапса так называемого тазовых органов. Это абсолютно часто встречающаяся проблема. Да, надо начинать об этом говорить раньше, да, надо понимать это раньше, да, носить тяжести женщине не рекомендовано, это правда. Есть определенные физические упражнения, которые надо выполнять, но есть и те, которых надо избегать для женщин. Это тоже принципиально важный момент. Надо обратить внимание, были ли у вас тяжелые роды, были ли у вас крупный плод. Вот эти моменты все, они в будущем могут спровоцировать развитие этих опущений. Следующий момент, который связан напрямую с этим, это недержание. Недержание мочи или там гиперактивный мочевой пузырь, стрессовое недержание и так далее. Вот это вот две основные проблемы. Ну, третье мы можем подключить от графические состояния слизистых. Но это все-таки две основные проблемы, которые есть и которые на самом деле решаются очень несложно. Добрый, Если мы трогнемся первой из этих хвороб, опущение матки. А наскільки я знайомилась на медичних форумах, більшість жінок наважуються на хірургічне втручання, тобто видалення. Наскільки це кардинальна вже кардинальний крок? Або це нормальна ситуація, і дійсно в певних випадках рекомендовано і правильно, скажем так, кожен чоловік індивідуален, да ну єсли ви в глибокій міна паузі. означает, что у вас уже лет, допустим, 10 нет менструаций. Если у вас, в принципе, все нормально, нет никакой необходимости, никаких моментов нет, связанных с маткой, у вас нет фибром, миом или еще каких-то моментов настораживающих, то можно сделать подобную операцию, органосохраняющую, и никто не собирается вам удалять и матку если же есть хотя бы какие-то причины дополнительные то подобные операции делаются с удалением органа на самом деле если вы в менопаузе это уже не играет какой-то роли я понимаю что такое для женщины потерять в общем-то часть э, органа и потерять э, то что для многих чисто психологически дает ее какую-то женскую составляющую тяжело расстаться вот реально тяжело когда даже понимаешь что не надо но максимально максимально консервативные вмешательства на сегодняшний день существуют. Они дают возможность вам сохранить все, что вы хотите. Да, у нас ну, достаточно ограниченная категория хирургов, как ни странно, которая умеет делать вот эти вот пластики и пластические операции тазового дна. Но, тем не менее, они есть и в Харькове очень широко распространены. Пожалуйста, можно делать, но нужно понимать, что, когда, и с кем и в каком объеме. И очень важно, какой будет у вас период послеоперационный. Вот это как раз та операция, которая требует особого послеоперационного периода. Вы должны все это понимать еще перед операцией. Вам должен все ваш доктор объяснить и рассказать, как будет проходить период реабилитации. Но все, как правило, проходит очень хорошо. И при совместной работе доктора и пациента мы получаем отличные результаты, которые будут с вами еще в течение многих-многих Лет. А проблема, хвороба, которую назвали во второй, это такая. Интимная проблема, досить дуже много женщин сромится про нее говорить. можливо, якось то можно не допустить її, Або як же вирішувати, если все началось. Да, проблема недержания, она действительно огромная. Она встречается практически у каждой второй женщины, если даже не больше. И мы видим, мы об этом не говорим, все стесняются что-либо сказать. Хотя, тем не менее, зайдите в любой супермаркет и просто посмотрите на отдел прокладок и памперсов. И вы увидите, что есть специальные урологические прокладки. Для для женщин с недержанием мочи. То есть, если уже эта индустрия что-то делает, то мы понимаем, что действительно это массовая проблема. Существует несколько методов лечения. На самом деле, зачастую большинство женщин, больше 50%, если там нет опущения каких-то других причин, то мы абсолютно медикаментозно решаем эту проблему. Очень просто главное правильно подобрать препарат. Препаратов на рынке огромное множество. И подобрать препарат женщине, которая за 70 и так далее, ну, достаточно сложно, потому что есть другие какие-то сопроводительные проблемы. Да? Есть какая-то гипертоническая болезнь, есть та же глаукома, например, при которой, допустим, разрешен только один единственный препарат из целой линейки препаратов подобного рода. Поэтому подобрать можно, действуют они прекрасно, пьются, как правило, пожизненно, но не всегда есть такая необходимость, вы дальше уже будете менять режим, обсуждать это с врачом, то есть это даже не всегда хирургическое лечение. Есть следующий метод, это лечение, достаточно современный вид лечения, это так называемая РФ-терапия, радиолифтинг, который очень сильно популярен в косметологии на сегодняшний день, применяется в виде нагрева тканей тазового дна для того, чтобы белок свернулся и подтянулись какие-то вот мышечные фасциальные моменты. Метод существует. Сказать, что он очень успешен, но на сегодняшний день пока нельзя, потому что достаточно мало исследований. Некоторым подходит, попробовать можно. Единственный минус, наверное, цена потому что цена сравнима и даже превосходит оперативные, стоимость оперативных вмешательств, и результат зачастую ну, непредсказуем. И третий метод, это опять-таки тоже хирургический, который помогает в этом случае, очень хорошо срабатывает, плюс психологическая терапия для каждого из методов. Есть такой даже урологи рекомендуют дневник спускания. Вот это вот стрессовое недержание, оно может быть связано абсолютно не с мочевым пузырем как с таковым, сколько с вашей головой. И если вы себе запишите, просто отметите, в каком состоянии происходит так, а в каком состоянии происходит иначе, вы, возможно, поймете эту причину, а любая умная женщина в состоянии ее понять, вы сможете ее нейтрализовать ну, при минимальной помощи. Це те, що ми повернемося до нашої попередньої теми, так? да. такі надумані хвороби, причина і наслідки, да. так, що да. саме спричинило. Да. Да. Ольга Олександрівна, а ось якщо ми порівняємо нашу 65-70-річну жінку, це моє улюблене питання, mm -hmm. так, жінку в Європі, в США, ну, у Західний світ, на який прийнято рівнятися в плані медицини і надання допомоги. Наскільки суттєво різнитиметься ось ця медична картка пацієнтки, жінки? Что? Конечно, она будет отличаться. Конечно, в силу того, что мы не следим. Понимаете, профилактика стоит дешевле, чем лечение. Это правда. Это то, за что мы боремся. Но у нас громко боролись, но ничего при этом не делалось. Существует достаточно небольшой набор анализов и тестов, которые нужны женщине ежегодно. И если мы будем, а иногда даже не ежегодные, раз и в 3, и в 5 лет в зависимости от полученных предыдущих результатов, и если мы будем придерживаться этого плана, который все-таки есть в развитых странах, где есть страховая медицина, которая пытается предотвратить какой-то случай, потому что опять-таки будет дешевле, чем лечить, то мы можем с вами со временем прийти к 70 годам в том же состоянии, в котором к ним приходят, там, я не знаю шведские женщины, допустим, да, но плюс это культура, культура питания, спорт, прогулки, то есть, ну, спорт, я имею в виду физкультуру, спорт – это штука не самая положительная. Вот эти все моменты, они складываются в общем чину. Самая основная, наверное, вот сейчас, ну, это нельзя назвать эпидемией, но очень сильно возросло количество сахарного диабета второго типа и нарушения чувствительности, толерантности к глюкозе. Вот это момент, который может разрушить больше, и мы теряем деньги в лечении диабета невероятные, хотя этот момент можно профилактировать и очень хорошо, и очень успешно. Это да? да? Да, да. Это диабет второго типа приобретенный, который связан именно с нашими нарушениями в питании, да. в образе жизни. Ну и естественно существует какая-то предрасположенность. Но если она у вас есть, надо за этим следить. То же самое касается сердечно-сосудистых заболеваний. У мужчин, да, они бывают чаще, но переносятся они гораздо легче, чем у женщин. И выживаемость после инфарктов у мужчин и у женщин, она колоссально разная. Если из 10 человек перенесших инфаркт мужчин погибнет в течение первого года, умрет только один, то из 10 перенесших инфаркт женщин до конца первого года Дотянуть шансы есть только у двух. Mm -hmm. Вот этот момент он очень-очень важный. Разлючать это просто. Это же, да, есть. это наша гормональные особенности, за которыми действительно тоже надо следить. Мы к этому вопросу подойдём. Добре. І ось питання яке трошки передали, але все ж таки, можливо, конічно ми під під підкреслимо, підсумуємо, як часто треба відвідувати гінеколога після 60, 65, 70, щоб, можливо, наші глядачі подивилися, самі пішли, підтовхнули своїх мам і бабусь до візиту до лікаря. зависит от вашего предыдущего состояния. Если у вас э, все в порядке, абсолютно отрицательный был последний так называемый ПАП-тест или цервикальный скрининг, это анализ, это скрининг на рак шейки матки, если он у вас отрицательный, если у вас все хорошо и вас ничего не беспокоит, вы ходите в обычном режиме, но ну, желательно раз в год, потому что ситуации могут случаться разные. Э, если у вас есть хотя бы какие-то проблемы, то, естественно, по мере их накопления и чаще. Следующий момент зависит от заместительной гормонотерапии, которая у вас есть, нет и так далее. Мы все входим в менопаузу в разном возрасте. Да? Средний возраст наступления менопаузы это 48-52 года. Это сейчас средний возраст в Украине. Но! у кого-то это может случиться раньше, у кого-то это может случиться позже. И вот здесь я сразу же хочу сказать, у нас очень часто говорят, мы женщины, мы должны терпеть. Нет, мы не должны ничего терпеть. Есть все для того, чтобы эту проблему решить. Но решить ее надо правильно. Возможно и гормонно-заместительная терапия. Существует огромное количество растительных препаратов. Существуют еще проблемы другого рода, которые тоже могут ну, симулювати проблеми гінекологічного характеру, тобто їх желательно знайти. Зрозуміло. І ось тепер, власне, щодо клімакса, є такий термін, дуже красивий, <гум> третій вік жінки. Це жінка після, після клімакса. І що хочу підкреслити: ми вже колись говорили про це, що дійсно це не хвороба, яку її прийнято сприймати, це перехідний етап, який, можливо, трошки морально сприймається якось да, важко. Але все ж таки, як війти в свій <гум> третій вік. красиво, чтобы это было зручно и комфортно? Климакс это действительно ну, не, не совсем диагноз. Бывает так называемый патологический климакс, бывает абсолютно физиологический. Да, мы все со временем входим в менопаузу, это зависит от наших генетических моментов, это особенности нашего авариального резерва, и кто-то войдет в нее в 40%, что будет считаться преждевременной менопаузой, кто-то войдет в 45, что будет считаться ранней менопаузой, кто-то войдет в правильном возрасте. 48-52, кто-то войдет позже, что будет поздней менопаузой. В зависимости от того, что приходит вот в этот период переменопаузы, это достаточно сложный период для женщины, потому что он э, прекращает момент стабильности. И самая здоровая женщина, которая всю жизнь имела регулярный цикл и ничем не болела, и все было замечательно, но вот подходя к этому периоду переменопаузы, к сожалению, не у всех бывает так, что в один прекрасный день все прекратилось, все закончилось, и вы больше никогда к этому не вернулись нет вот здесь очень часто начинаются какие-то проблемы очень важно правильно с доктором войти в этот период и правильно спокойно войти в менопаузу если у вас есть какой-то патологический климакс это все можно корректировать. Но не забывайте, здесь будет э, действительно э, работа и гинеколога, и кардиолога иногда, и невропатолога, возможно. То есть все вот эти вот вещи, они будут вместе идти. Это очень важно. Дальше, как правило, уже после 65 все пошли в стойкую менопаузу, пережили этот возраст, и мы начинаем... Э, такой спокойный с гинекологической точки зрения момент наступает, но тут мы чаще всего сталкиваемся с чем? С тем, что наступает атрофия, атрофия слизистых. Есть сейчас огромное количество препаратов, методов для того, чтобы этот момент побороть сухость слизистых, сухость влагалища. Вот это вот то, что очень часто женщин беспокоит. Они не знают, куда идти, они не знают, что с этим делать. И сейчас все чаще у женщин такого возраста есть половая жизнь. Если раньше ее не было, поэтому проблема как таковая не волновала никого, то сейчас она есть. Это действительно вот этот вот третий возраст, новый возраст. И женщина может абсолютно спокойно жить половой жизнью не боясь нежелательной беременности и, и еще каких-то моментов. То есть здесь действительно все очень решаемо. И была придумана и Виагра для мужчин тоже в связи с этим. То есть есть огромное количество препаратов, которые дают возможность паре э, за 65 и выше абсолютно спокойно иметь здоровый и хороший секс. Так вот для того, чтобы его иметь, надо избегать вот этих вот атрофических изменений. Это все тоже решаемо. То есть э, подумайте не только о своем лице, э, а можно подумать немножечко и об этом. Это тоже Же это, кстати, дасть положительний ефект на ваше лісо, на ваш внішній віч? Добре, і ще одне питання, яке попереду трошки торкнулося. Давайте окремо поговоримо про жінку старшого віку і гормони. Ми, ми ж розуміємо, чому змінюється організм знову ж таки цей третій вік, але як услідкувати, щоб все було нормально, добре? І головне коли зрозуміти, що збій. У нас с вами ну, есть два основных гормона женских, да, это прогестерон и эстроген. Это такими самыми-самыми простыми объяснениями. Е... Прогестерон это гормон, который мы теряем первый. Абсолютно нормально. Мы с вами сейчас, ну давайте говорить, рожаем мало, кормим мало, и этот момент у нас действительно потеря прогестерона происходит раньше. А вот эстроген, он держится достаточно долго. Если раньше менопауза наступала уже в 45, то сейчас... И в 55. Это гормон, который, он, да, он замечательный, он отвечает за нашу женственность, он дает нам подкожно-жировую клетчатку, иногда в избытке, кстати. Вот этот момент тоже нам не совсем нужен. Он дает, ну не то, что он напрямую обуславливает тургор кожи, ее там провисание, подтянутость и так далее, но тем не менее немножечко помогает здесь. Но есть и отрицательный момент, который дает эстроген. Он повышает свертываемость крови. И это риски тромбозов, тромбатических изменений, инфарктов, инсультов и так далее. Если остаются, как правило, есть предрасположенность к повышению вот этих вот свертываемости крови или гиперкоагуляции. Если есть еще и высокие уровни эстрогенов, то риски у таких женщин получить какие-то тромбодические моменты они выше то есть инсульты и прочие, прочие моменты. Это вот наши два основных гормона, но не только они играют роль. Есть еще гормоны щитовидной железы, которые очень часто именно их нарушение приводит. Кто-то говорит, я вошла в менопаузу и начала поправляться, давайте смотреть не только это. То есть тут не факт, что за все отвечает эстроген и его низкий уровень или высокий слишком. Здесь есть еще и гормоны щитовидной железы, есть нарушение обмена углеводов. Это вот тот сахарный диабет или нарушение толерантности, о котором мы говорили. И это со счетов сбрасывать не стоит. Оно как раз чаще происходит с падением уровня эстрогенов. Чаще происходит именно у женщин. Поэтому это еще одна группа, Гормонов, которые необходимо смотреть, то, о чем нужно знать гинекологу, то, что он обязан обязательно проверить и сделать, если женщина приходит с такими жалобами. Попадение волос. Бывает тоже такой момент, который наступает в менопаузе, может быть связано с изменением уровней гормонов, тех же гормонов щитовидной железы, изменением уровня тестостерона. Это тоже один из гормонов, который у нас существует. Он отвечает за наши либидо в первую очередь. И, но он также отвечает за какие-то изменения, вот, связанные с набором или потерей веса, с высыпаниями и с ростом волос. И особенно с их попадением вот в эти вот периоды менопаузы. Добре, і останнє питання. А, ви знаєте, ось а, залишила його на останок, тому що воно таке ну, дуже вузьке, дуже для когось шокуюче, для когось довгоочікуване, Пізня вагітність. Ми присвячували вагітності взагалі велику програму. Ми про це говорили. Але тепер дійсно щодо жінок, може не старшого віку. а… Середнього віку mm -hmm. а, в 2010 році українська жінка вона вразила на весь світ тим, що в 66 років народила свою першу mm -hmm. дитину. Сподіваюся, все добре зі здоров'ям, з мамою, з дитиною. Наскільки тут можливо важко, важливо тут, знаєте, одразу суспільство а, ділиться на два такі табори. Хтось дуже радіє і підтримує, хтось. Категорично засудживает таких мам, но остается, как остается. Ну, <реш> <реш> никого осуждать мы не имеем права, это абсолютно точно. Я очень рада, что да, это случилось, все, мама счастлива, ребенок есть. Как будет дальше, это уже моменты, наверное, больше психологические, а не гинекологические. Здесь вопрос в том, что существует репродуктивный возраст. Есть ранний репродуктивный возраст, есть... Именно репродуктивный, репродуктивный возраст и есть поздний репродуктивный возраст. Да, это правда. В позднем репродуктивном возрасте увеличивается количество хромосомных патологий и генетических патологий. Некоторые из них мы можем предотвращать некоторые из них мы можем находить на ранних этапах и соответственно дальше уже будет женщина принимать решение будет она пролонгировать эту беременность или будет она ее избегать естественно если вы посчитаете количество детей ну наиболее частой хромосомной патологией является синдром дауна если мы посчитаем количество детей рожденных там синдромом дауна в группе то есть вообще в популяции, то действительно больше всего приходится на обычный нормальный репродуктивный возраст. Но только потому, что больше родов приходится на этот период. На период от 35 до 40 приходится уже меньшее количество родов. Хотя сейчас именно этот возраст выходит на арену. Это те женщины, которые уже сделали карьеру, и они вдруг захотели беременности. Но вдруг получить беременность после 35 везет не всем сразу же говорю. И если у вас есть возможность не откладывать, лучше не откладывать. Почему, Мы объясню, даже не только с медицинской точки зрения. И мы приходим вот к тому, что мы получаем очень-очень частые хромосомные патологии, мы получаем невынашивание, мы получаем потерянные беременности, мы получаем недоношенных детей. И вот эти все моменты, да, это замечательно, это возможно, когда приходит кто-то, сидит перед тобой, рассказывает, ну вот там Джулия Робертс родила там в 51 или во сколько-то там, это все чудесно. Но давайте не забывать, она Джулия Робертс. Вы не лезли в ее карточку, в ее историю, вы не знаете, это программа ЭКО, ЭКСИ, донорские это яйцеклетки или это ее яйцеклетки и так далее. Вы не знаете, как проходила ее беременность, вы не знаете всех этих моментов. Я не думаю, что каждая среднестатистическая рядовая женщина готова пройти сквозь все это и имеет на это материальные возможности, давайте быть честными, для того, чтобы сделать себе ребенка в таком возрасте да, это возможно. Но существуют тоже законы, и в принципе стараются после 45 не брать в репродуктивные программы, там уже работают суррогатные мамы, донорские яйцеклетки и так далее. Если вы к этому готовы, вы можете откладывать. Если вы сильно этого хотите, вы можете заранее сделать эмбрионы, консервировать их, а там уже со временем как будет. Они будут подсажены либо вам, либо суррогатной маме, но ну, это будут генетически ваши дети. Это тоже возможно, да, это не просто, но это возможно. Это если вы действительно настроены на то, чтобы отложить беременность на потом, потом, потом. На самом деле... Э, здесь вот есть психологический момент, который я прошу своих пациенток не забывать. Когда вы рожаете в 45, в 40 и даже в 35, да, ваши дети становятся взрослыми к тому моменту, когда вы входите в совсем пожилой возраст. И у вас в жизни будет очень мало времени на общение взрослых и здоровых вас и взрослого и здорового вашего ребенка. И вот этот момент вы, вы не сможете получить. Пожалуйста, думайте об этом. Если вы можете рожать ну, вот раньше, постарайтесь уложить этот возраст от 25 до 35 лет. Это все-таки логичнее. И сейчас. Последние годы есть уже тенденция к изменениям, к более ранним родам, к более ранним этим можно карьеру отложить, изменится немножечко мир. А вот генетику отложить сложнее. Да, при том, что мы все можем сделать, и мы можем даже по анализу крови уже на 10 неделях сказать, есть здесь хромосомная патология или нет ее, и не надо никаких амниосинтезов и так далее. Но это не тот, наверное путь, на который нужно идти всем и не всегда нужно рисковать. У меня есть пациентки с самостоятельными беременностями, полученными в 46-47 лет, успешно родившие даже в 51 год. Но это исключение, это не правило, это не то, что годится всем. Но если наступает спонтанная беременность в таком возрасте и вы не против, то почему бы не попробовать? То есть какие-то моменты... которые ми можемо предотвратить, ми всегда предотвратим, постараемся это сделать. Но если она не наступает, вопрос бороться ли за нее, но ну, он очень дискутабельный. Да, дуже складне питання. Тут дякую за таку широку розлогу відповідь. Я думаю, глядачки дослухаються, і вже це, це все їхнє право, їхній вибір. Ольга Олександровна, і наостанок ваше побажання нашому жіноцтву, яке дійсно вже розквітло до цього свого віку і, сподіваюся, стало мудрим. Жінки, ви в будь-якому віці, Красивые, молодые, и все это зависит только от того, насколько сильно вы любите себя. Любите себя, берегите себя, и тогда вас будут любить и беречь другие. Дякую, Ольга Олександрівна. Дійсно, сьогодні важливе актуальне питання. Це гінекологічні проблеми жіноцтва старшого віку. Сьогодні нам допомогла розібратися трошки у цій сфері. Ольга Олександрівна частова, наша постійна експертка. Нашу програму я хочу закінчити такою невеличкою довідковою інформацією. Буквально нещодавно в Україні відсвяткувала свій 107-й день народження найстарша громадянка країни. Це жінка, монахиня. Вона живе на Буковині і ви знаєте, ось її приклад, її життя показує, що жити довго можна. Головне робити це якісно. Тож я нашим глядачкам бажаю берегти себе, дбати про себе, любити себе, і тоді точно ми зможемо так само відсвяткувати 107-й день народження, і навіть більше. Дякую на цьому. все. до побачення. Дякую.